отдельно приходится. Это что сегодня такое? Сыночек, подожди, зайка. Ой, мамочка миленькая, Господи, что Пресвятая Богородица. Да что ж такое сегодня? Что машина случилось-то? Да врезался. Дура, блядь. Да, реально случилось. Офигеть! Ну все. Двоих задел? Офигеть. И неизвестно, кто виноват. Этот ехал с сиренами, этот его пропустил. Ну, ни маленько не... Офигеть вообще. Как он это не сделал? Пиздец, блядь! Все-таки это за 6 очков была такой серьезный матч, поэтому я... Ну куда ты едешь? Да, ну, Оленичу тоже привет. Сейчас что ли, а было 190. Офигеть ездить БМВ вон там. Блядь! Его приехали. Нравился? Здравствуйте. Спонсор новостей — компания «Ладмери». Больше 500 иркутян снялись в финале народной комедии «Елки-1914». Актерам для антуража наливали шампанское и раздавали мишуру, пишет «Комсомольская правда». Съемки... Ебать его, ты чё, ёб твою мать? Охуеть нахуй.